Давайте, друзья, ваши варианты Как мы создаем поток кандидатов Когда мы работаем с продуктами категории В Желтая что? Пишу Создание потока вот, вот. Какими путями, какими способами Мы создаем поток кандидатов? Привозка, да? Мы приглашаем людей, новых людей. Приглашение на полное тестирование. Список знакомых. Да, начинаем. Список знакомых. Так, окей. Еще какими способами приглашаем? Рекомендация, Рекрутинг. Рекомендации. Давайте смотрите, вот чтобы мы сразу понимали. Я услышала, да, тестирование, презентация и так далее. Я хочу, чтобы вы четко увидели разницу между созданием потока кандидатов и следующим этапом – Система рекрутинга. Вот система рекрутинга – это как раз диагностика, презентация да, и так далее. То есть куда вы приглашаете людей. А как вы приглашаете, отвечает первый этап. Да, понятно? Откуда? Список знакомых. Откуда? Вот, спасибо. Да. Список знакомых, рекомендация, проду... рекомендация да, кто-то порекомендовал. Еще. Да? Да. Да? Группы тематические. Можно да. пишет. Тематические группы какие-то. Сообщества, да, я услышал. Раз, раз. Так лучше? Да. да, мне кажется, что ты можешь так, делать. Так, сообщества какие-то, окей. Хорошо, еще что может быть? Ну, активнее, друзья, здесь все лидеры, что вы же это делаете. Форумы. Форумы. Угу. Форумы. Мероприятия какие? Вы имеете в виду? Мероприятия. То есть есть какие-то мероприятия, да, на которых не наши мероприятия, а кто-то их проводит, мы туда приходим и там тестируем, мы там людей проводим тестирование, да, еще что-то и приглашаем людей оттуда. Окей. Еще какие способы создания потока кандидатов? Личный бренд. Личный бренд. Да, да это когда сами просятся уже, да? да? Личный бренд это когда уже люди просятся сами. Да, они встречаются, говорят, хочу, знаю, что у вас можно похудеть. Да, да еще что-то. Да, довольные при... приемы рекомендации. Да. Да. Еще. Да. Что-то еще придумаем? Окей, okay. uh, мне кажется, что это достаточно, да, для того, чтобы начать, для того, чтобы понять, что делать, выбрать тот метод, который вам комфортен и которым вы хотите работать, вот такого списка уже достаточно. Uh, у нас будут завтра делиться своим опытом лидеры, которые будут рассказывать о том, что делают они, и я думаю, что вы сможете взять еще какие-то интересные фишки, нюансы, да, там, направления и так далее. Окей, okay. давайте теперь саму систему рекрутинга. он ему расскажет абсолютно подробно, как, как, это делается, да, как это делается. Окей, диагностика. Еще, давайте, друзья, накидаем варианты. Первый контакт, да, первый контакт с человеком, мы его где-то нашли в социальных сетях, например, или по списку знакомых, или еще где-то. Мы можем его пригласить на диагностику. Куда еще можем пригласить? Еще раз. Wellness test. wellness test. Но он сюда входит. Да? То есть диагностика у нас включает в себя wellness test. Нет, отдельно? Диагностика включает в себя два этапа, я напомню. Wellness test, первый этап, да, и второй этап это действительно да. да? Наоборот. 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 Да, действительно wellness test – абсолютно верно. Соцситет, например, если это соцсети, окей, пишу, wellness -тест. Это если у нас интернет идет, да? Если у нас идет работа онлайн. Угу. Хорошо. Еще, слышала еще презентация. Да, есть такое. Кто приглашает людей на презентацию? Есть такие, что вы не <кх> <кх> на презентацию пригласить. Еще есть варианты, куда можно пригласить человека, если мы говорим о продукте категории Бэмбер. Сообщество, да? Посмотрите, друзья, мы в сообщество в любом случае. Сейчас мы про онлайн сообщество говорим или про, про офлайн сообщество? Да, если мы говорим про онлайн сообщество, то потом все равно, то есть это будет Первый шаг, да, то есть из онлайн собственно нужно какой-то еще индивидуальный контакт у человека, правильно? То есть здесь еще будет индивидуальный контакт. Если говорим про офлайн сообщество, да, то наверное все равно первично будет вот что-то вот типа дерности, да, какая-то индивидуальная встреча и из нее будет сообщество. Угу. Окей. Кто-то еще хочет из своего опыта что-то добавить сюда? Какие-то тематические вечеринки и другие э, мероприятия отлично. Там, где происходит первый контакт человека с здоровый завтрак. Да? Wellness завтрак. Хорошо. Еще какие-то варианты? Хорошо, друзья, у нас будут спикеры, которые будут делиться своим опытом, и я думаю, что мы еще сможем дополнить этот список. Следующий этап, который у нас идет, это система обучения и сопровождения. человек пришел, мы с ним проработали он из кандидата у нас стал новичком, да, он стал консультантом. И следующий этап – это система обучения и